всех поблагодарить. Вот, ну, во-первых, руководителей, всех инициативных людей. Вот здесь в основном у нас дамы, женщины, мужчина тоже есть. Это люди, которые любят красоту. Это здорово. И вы своим как бы вот поведением, да, вот своим желанием поднимаете настроение всем, кто ну, рядом с вами, кто в гости к вам приезжает. Поэтому вы своей работой, своим поведением поднимаете настроение всем окружающим, то есть жителям нашего Аскизского района и прежде всего самим себе. Первая номинация у нас «Лучшее новогоднее оформление фасадов зданий, прилегающих к ним территории, организации учреждений села Аскиз». И в этой номинации по различным ситуациям, в связи с тем, что многие заявки не соответствовали критериям, у нас единственные победители, так сказать, гран-при – это Аскизский теплоэнергокомплекс. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо, вы просто красавицы и самое главное молодцы. Идем к следующей номинации, это лучшее новогоднее оформление фасадов зданий, прилегающих к ним территорий, организации учреждений Аскизского района. Третье место у нас награждается администрация Пуланкольского сельсовета. Вот видите, как Артур Васильевич сориентировался. Молодец. Все, спасибо, молодцы. Ну, третье место, не первое. А хотели бы первое. А стремиться надо. Поэтому, Виктор Михайлович, большой привет. Ахше, Перезан будет лучше. В данной номинации у нас 2 третьих места мы решили отметить старания Республиканского социально-реабилитационного центра для несовершеннолетних, село Кызлас. Третье место. Я хочу сказать, вот это, один из нас. Вот вместе с ней, думаете, где мы учились? В Красноярске, да. Вот они всегда занимали призовые места. Я не знаю, почему третье, да, может спорные вопросы были, но вы всегда у нас были самые лучшие. Видите, я же говорил, технология меняется, а вы не меняетесь, может быть. Да. А вот если так говорить, это все будут так говорить. А вот попробуй вот из ничего сделать. Да. Молодец, спасибо. Я знаю, что всегда были самые лучшие. Спасибо большое. Награждается администрация Ушульского сельсовета. И так делайте каждый год, хорошо? Улуга, фотографии. В данной номинации у нас занимает администрация Базинского сельсовета. Светлана Васильевна, заслуженные победы, молодцы, Базинский сельский совет, Светлана Васильевна Люпица на Улуга. Лучшее новогоднее оформление фасада частных домов Аскизского района. Ну и начинаем традиционно с третьего места. У нас Вагин Владимир Михайлович, поселок Аскиз. Супруге большой привет, она молодец. Фотография на память. Также третье место у нас получает Михно Марина Николаевна, вершина Тёя. Все, спасибо большое. Украсили поселок вершина Тёя. Да. И лыжников стало больше. Мы надеемся. Грамоту развернуть сюда. Спасибо большое. Спасибо вам. Второе место. Кольчикова Вера Ефимовна, село Ущуль. Молодец, спасибо большое. Она говорит, я каждый год делаю, и в этом году школа, но школа не попала. Иди. Также второе место у нас занимает Тимофеев Василий Сергеевич, поселок Аскиз. Молодой сам делал? Молодец. Вот на Новый год тебе все в гости придут. Молодец. Спасибо большое. Ну и у нас также 2 первых места. За первое место награждается Чебаненко Евгений Иванович, поселок Аскиз. На фотографии всю красоту как бы передать невозможно. А когда мимо проезжаешь, вот эти вот там, которые, как называют, лазят, да? Крутятся.
он уходит за дом, понимаете? И такое чувство, что вот это вот как терем какой-то огромный, и в воздухе он вот так вот находится, вот такое ощущение. Спасибо вам большое. Также за первое место награждается Сачаков Денис Витальевич, село Ущуль. Композиция прекрасная, что на улице тематика тоже очень хорошая, подобранная. Поэтому не зря вы заняли первое место. Улуга вас. Я вот хочу слова благодарности выразить всем, ну и в том числе тех, кто уже получили заслуженные награды. Я думаю, что побольше бы людей таких нам, да, и наш Аскизский район, он и так праздники всегда достойно выглядит, а если мы будем дальше это продолжать, будет все Новый год интересней, сказочней. Поэтому всех с наступающим Новым годом, хорошего настроения. Оформление фасадов зданий, прилегающих территорий среди средних общеобразовательных школ. И третье место у нас награждается Лестеранхозовская средняя общеобразовательная школа. Но сегодня Лестеранхоз сказал, что они готовятся к открытию своей новой школы и позже заберут. Второе место у нас занимает Калининская СОЖ. На всех утренник придет, я так понимаю, потому что елки сейчас. Ну, я думаю, победители здесь у нас это Аскизский лицей-интернат. Первое место. Спасибо большое, очень приятно. Вам спасибо, с наступающим. Следующая номинация у нас конкурс среди основных общеобразовательных школ. Третье место Югочинская ООШ. Молодцы, поздравляю вас. Второе место Усть-Таштыбская ООШ. Поздравляю вас. Следующая номинация это филиалы общеобразовательных школ, учреждения дополнительного образования. И третье место у нас занимает Луговская НОШ. Так, ну давайте я сначала вас поздравлю с наградой. В данной номинации занимает Аскизский районный центр дополнительного образования. Здесь точно без комментариев не обойтись. Поздравляю. Ну и первое место в данной номинации это начальная школа Аскизский лицей-интернат. Следующая номинация это конкурс среди дошкольных образовательных учреждений. Это наши детские сады. Третье место занимает Аскизский детский сад Чахаях. Это наш самый новый, самый центральный садик, да? Да, мы стараемся. Второе место в данной номинации занимает начальная школа, детский сад номер 68, поселок Аскиз. Поздравляю вас. Молодцы. За первое место награждается Аскизский центр развития ребенка «Тополек». Поздравляю с победой. Спасибо. В данной номинации. Спасибо. Фото на память. И потом. Третье место получает Пуланкольский дом культуры. А у нас вот до этого... Но второе место награждается Есинский сельский культурный комплекс. Номинация Дом культуры. Спасибо. Давайте фото на память. А потом Это районный центр культуры и досуга. еще бы, если бы он еще второй был. Каждый день видим, молодцы, старались. Поэтому У нас также конкурс среди библиотек. За третье место награждается Нижнетёйская сельская библиотека.
место награждается Центральная детская библиотека. Я бы не Поздравляем вас. Первое место у нас занимает Центральная районная библиотека. Так, заключительная номинация нашего конкурса. Это конкурс был среди детских школ искусств, детских музыкальных школ, музеев Аскизского района и учреждений спорта Аскизского района. Ну, упорнейшая борьба была. За третье место награждается районная спортивная школа имени Сергея Захаровича Карамчакова. Поздравляем. Молодцы. Давайте фото на память. За второе место награждается Аскизский краеведческий музей имени Николая Федоровича Катанова. Поздравляем. Молодцы. У вас ежегодно. У нас два победителя в этой номинации. Мы особо хотели отметить работу школьного этнографического музея Тадар-Ип Нижнетёйской СОЖ. Они также занимают первое место. Очень понравилось то, что работа ведется и что детишки украшают свой музей. Поздравляю вас. Молодцы. Давайте фото на память и расскажете. Ну и также первым местом в данной номинации награждается спорткомплекс «Афалина». Всем еще раз большое спасибо за то, что вы приняли участие в этом конкурсе, потратили свою энергию, воплотили в реальность те фантазии, которые у вас были в ваших головах, и получилось очень хорошо. Повторяться не буду, поэтому я хочу всех вас поздравить с наступающим Новым годом. Хочу пожелать, конечно, достатка вот каждой семье, каждому присутствующему здесь, позитива, хорошего настроения, чтобы наш Аскизский район процветал. Он и сейчас самый лучший, прямо хочу сказать, а он должен быть еще лучше. Поэтому мы стараемся, вы стараетесь, и в целом получается. Поэтому с наступающим Новым годом и прекрасного всем настроения.